Очень активная женщина, тоже директор. И красивая. Вот я за. есть какие-то может быть, ну, все не знаю. У нас есть еще доктор, которые хотят на пальчик. Не-не-не, это уже. Но мой голос, мой голос, Я голос, мой голос, я голос, мой голос, я ну, я я У, нас У нас... Я, я с вами сразу согласен, но нам придется поменять капс. Понимаете, что здесь... нельзя рассматривать. Можно, это... А, совместное тоже, кстати, будет очень полезно. Но это я предложила...

поэтому мы просто ну, мы должны я должны очень не а? я очень не Я думаю, что возможно стоит. Все ну, да, же будет да, рабочая да, у нас да, у нас у нас я думаю, что нас будет руководитель, заместитель руководителя и секретарь, я думаю, что будет неплохо, если будет Аня. Она мы действительно а отсюда сможем. Да? Или Сможем. Кстати, Оля, это дочь октября в Иване. Давайте откровенно. Мы можем сохранить преемственность и участие к тебе но выбрав секретарем Олю ее Ну, на самом деле, что да, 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 есть предложение проголосовать за я по очереди скажу, вначале за Наталью Иванову, а потом за Владимира Шевченко. Я тоже очень рад, что Владимира Георгиевича Шевченко. И я думаю, что это будет самый такой, демократичный, правильный метод. За Наталью Кто у нас в руках? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Ну и, соответственно, Владимир Георгиевич. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Ну вот, вот, у нас и получилось, что у нас есть руководитель, в общем, вы заместитель руководителя. Вы Вы знаете, насколько мы живем на этом предложении, очень ответственное. Видимо, учитывая, учитывая наработки, многолетние наработки.